репка. Жили-были дед и баба. И как-то раз дед посадил репку в огороде. Вот пришел дед смотреть, какая же у него репка выросла. Смотрит, большая-пребольшая. Обрадовался. Думает, вот вкусная с нее каша будет. Схватился дед за репку и давай ее тянуть с земли. Тянет, потянет, а вытянуть не может. Тогда дед стал звать бабу. «Баба, быстрей сюда, иди помогать мне репку вытянуть!» Пришла баба, взялась за деда, деда за репку. Тянут, потянут, а вытянуть не могут. Тогда баба стала звать внучку. «Внучка, быстрее иди к нам помогать репку вытянуть!» Пришла внучка, взялась за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, а вытянуть не могут. Тогда стала звать внучка Жучку. «Жучка, иди к нам быстрей помогать репку вытянуть!» Прибежала Жучка, гав-гав-гав, гав-гав-гав. Взялась за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, а вытянуть не могут. Тогда стала звать собачка Жучка кошку. «Кошка, иди к нам быстрее помогать репку вытянуть!» Прибежала кошка, мяу-мяу. Взялась кошка за Жучку, Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, а вытянуть не могут. Тогда кошка стала звать мышку. «Мышка, иди к нам помогать репку вытянуть!» Прибежала мышка. Пи-пи-пи-пи-пи. Взялась мышка за кошку, кошка за Жучку, Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут и вытянули репку. Теперь с этой репки сварят вкусную-привкусную кашу. Конец.